Смекалку нахуй. Оп, нахуй, удочка пошла, так, клюет, ну, подсекай, бля. Хуёвый сделал. Да. Хули ты за крючок, ебать, залупа какая-то, нахуй, Не. проволочка, блядь, и только арматуру вязать, и то нахуй, западло такое, нахуй. Не бывайте Паша гинекологом, блядь. Давайте. Могу тебя здесь пройти, держишь? На коробку, да, сейчас туда, он, блядь. А сейчас Вот этот, на блядь, брусок подвязываю ее нахуй, да и все. Да, Не, блядь, тихо, подожди, тихо, давайте сейчас двигатель охуеть. вынем Так, сначала, на блядь. движок вынуть. Давай, вынем. Значит, с вами по факту все нахуй. Да хорош вы ее на... Сломайте, блядь, там, сука,